Здравствуйте. Вот наконец-то уговорила мужа. Мужа, иди сюда. Вон. Прийти и шишечек нарвать. Сейчас посмотрю, может и смысла нет их. Может они уже сильно старые. А то все некогда. Да. Нормально. Ой, а кишеньки. Давай, муж. Рви. Здравствуйте. Я уже дома. Смотрела разные рецепты, разные способы. У нас как варить варенье с этих шишечек зелененьких, как видите. Для себя выбрала такой вот вариант. Вы можете видеть разные способы. И разное количество воды, сахара и все остальное. Одни моют, другие даже замачивают на несколько часов, меняют воду. Но есть советы, что все-таки не надо замачивать и даже мыть. Потому что шишечки имеют, не знаю, видно ли нет, смолы. И эти смолы еще более полезнее, не более полезнее, тоже свои полезные свойства имеют. Я выбрала такой способ, потому что не мыть, не замачивать, не сливать по 10 раз воду. Там, где мы собирали эти шишечки, это очень далеко от дороги. И там машины практически не ездят. То есть здесь что-то такое, и чтобы, не знаю, возможно, какая-то пыль или что. Но я выбрала такой, потому что способ не мыть. Потому что хочу все-таки, чтобы и смола эта сохранилась, осталась в этом варенье. Потому что во время варки витамины все равно исчезают, останутся микроэлементы, и вкусненькое. Итак, у меня здесь получилось 1,5 килограмма. Значит, я высыпаю 1,5 килограмма, хотя это, мне кажется, будет много, сахара. Пусть уже будет так. В этом году так попробуем, если будет на следующий год, где собрать, потому что я так понимаю, хотя я там на мужа ругалась, но оказывается не каждый год бывают шишечки на сосне, возможно даже раз в 3 года. Вот так. 1,5 килограмма, вес килограмм, где-то вот так на глаз. Я все на глаз всегда делаю. И 1,5 литра воды. Так, одной рукой, конечно, очень неудобно. Так, кастрюли хватит или нет? Это 5 литров. Вот так. Значит, сейчас перемешивать. Сейчас возьму какую-то ложку. Как видите, у меня кастрюля с нержавейки. Большую ложку взяла тоже с нержавейки. Там люди кто как, типа деревянную ложку. Ой, я все это, честно говоря. Видите, у меня еще и я молоденькие веточки немножко взяла, побросала. Так перемешать более-менее, он даже попадается. Иголки не все убрала. Сейчас поставлю на огонь, доведу до кипения, минут 5, такие 5-минутки раза 2 проварю, а потом доварю до конца. Буду показывать, помогать некому, поэтому не очень-то удобно. Все, потом покажу еще дальше. Закипело первый раз, сейчас буду выключать, и чтобы стыло. Так, это уже второй раз у меня закипело. Я сейчас еще минут 5, оно уже кипит. Получилось где-то 2,5 литра. И на тарелочке.
Что могу сказать? То есть я 2 раза там проваривала по 5 минут. Разлила, как видите, небольшие баночки, потому что это не просто варенье, а это лечебное варенье. Поэтому я и старалась сохранить, как это, смолу на шишечках. Кто просто хочет, ну как сказать, более какой-то вкусно, где-то удивить людей, что вот у вас такая диковинка, то, конечно, лучше эту смолу удалить шишечек. То есть даже замочить, смыть и прочее, прочее. Но у меня такая цель не стояла, поэтому я смолу не удаляла. Что по поводу вкуса? По поводу вкуса. Вначале мне казалось, что я очень много сахара всыпала, и оно сладкое. Но после первой же 5 минутки начала остывать, и начала появляться вот эта кислинка с шишечек. Потому что сами шишечки, они такие кисленькие. После второй проварки, соответственно, еще больше появилась кислинка. И, ну, кто любит кислое, можете там добавить лимонный сок или что. Но как для меня все кислое всегда, больше, чем достаточно кислинки. Ну, вот такое какой-то, знаете, что-то, какая-то такая вот диковинка впервые. Приготовила, сварила. Ну, понятно, что это больше как целебное варенье. И желательно его зимой, когда уже проблемы с простудами, садится иммунитет. И его много есть нельзя. Максимум 2-3 столовые ложки в день. Поэтому смотрите, нравится, заготовляйте. Ну, интересно. До свидания, до следующих видео. Решила доснять. Вкус сказать. Вот, ну, интересный, очень интересно. Шишечка получается мягенькая. Внутри кисленькая. Кисленько-сладенькая. Ну, интересный такой вкус. Кисло-сладенькая. Готовить можно. Вкусно получается, оригинально, как видите. Поэтому собирайте шишечки и варите. Вкусное варенье. Полезное. Сами понимаете, в шишечках сосна формирует все самое полезное, чтобы семена созревали. Поэтому и вкусно, и полезно. Приятного аппетита всем. Варите. До свидания. Подписывайтесь.